Теплый дом без протекающей крыши и трещин в стенах для семьи Ажиговых из Карабулака – это мечта, которую в перерывах между съемными квартирами и этим, непригодным для жизни щитовым домом, они лелеют вот уже 15 лет. Именно это и побудило Заиру обратиться к властям с просьбой улучшить жилищные условия. Мне пришлось обратиться за помощью к людям и в Беркуте. И, кстати, до этого я была в фонде, там ходатайство написал Хамзат Асканов в солидарности. Туда обращалась. И в другие фонды. Как получается, так и продвигаемся. Помощь не заставила себя ждать. Трудолюбивая женщина, которая всегда пыталась сама решить все свои проблемы, убедилась, что в мире много небезразличных людей и что не всегда нужно пытаться вынести все тяготы на своих хрупких плечах. 1500 строительных пеплоблоков и 20 мешков цемента – не просто стройматериалы, предвестники новой жизни, зажить которой Ажиговы планируют уже очень скоро. Фундамент для этого они заложили еще 3 года назад, а в этом укрепили полностью. Для этого семье приходилось экономить и так с небольшого дохода матери, которая одна воспитывает 3 детей. Подарить добро, а вместе с тем возможность на комфортное проживание. Такую обязанность в рамках флешмоба «Месяц чистых дел» взяли на себя сотрудники управления капитального строительства Ингушетии. Всю жизнь была такая, что мы друг другу всегда помогаем. Но в этот месяц особенно чувствуется поддержка, и люди обращаются чаще, чем в другое время. Я думаю, это очень хорошая идея. Это не первый случай будет и не последний. Мы будем еще и еще помогать. Принять участие в акции может каждый желающий, независимо от пола и возраста. Главное – желание помочь. Это не только материальная помощь, но и самые, казалось бы, незначительные добрые поступки в течение дня, в том числе примирение и прощение. Шарадат Хулхой, Вайсрапил Чехкиев, Новости 24.